С 27 февраля по 12 марта у всех пользователей биржи Bybit есть возможность выполнять квесты от Solana Dapps и получить часть из пулов. Бесплатная NFT Bybit X Drip, $40 тысяч в Bonk, 10 тысяч на Camino, $50 тысяч в Auri, 20 тысяч USDT, Solana Foundation, 1 тысяча долларов в Orca. Для того, чтобы принять участие, необходимо. Шаг 1. Создайте свой веб. 3. Кошелек Bybit. Шаг 2. Внесите как минимум 1 сол на свой кошелек Bybit. Шаг 3. Выполняйте задания и выигрывайте призы.